Всем привет! Микрорайон Инорс, Уфа, бульвар Туфат и Наби. Немного о погоде. Сегодня 16 декабря. Сильный ветер, метель, снег. Вот так вот задувает на фоне фонаря. Хорошо видно. Улица самая яркая, очень хорошая подсветка. Вдалеке 3 дома. Небо практически не видно. Отправлюсь вдоль улицы по направлению ярких огней торгового центра Инорс. Ровным слоем лежит свежий снег. Трактор проходил, чистил дорогу, но все равно заметно, как прибавился снег. Вдалеке вообще ничего не видно. Очень ярко. Подсветки. И хорошо можно посмотреть непогоду на районе. Метель обещают всю ночь. И завтра также переменную облачность и местами сильный снег. Движение на улице не затруднено, автомобили двигаются, но там уже на выезде или въезде в торговый центр ДТП. Я иду по дорожке, людей много, ветер периодически очень сильный. Торговый центр Инорс — яркая точка притяжения нашего района. Небольшая минутка затишья. Хотя вот на фонарях видно, как идет снег. Хотя я вот стою и вообще не ощущаю, настолько мелкий, как крупа. Мой любимый маршрут прогулки по этой улице. Вот сегодня я решил сохранить в памяти погоду этого вечера. На улице время 7:30, ближе к 9. Вот въезд во двор такой вот снежный. Поворачивает машина. Такая особенность, где порывы ветра достигают большой силы, снег выдувает, его нету. А где вот небольшие препятствия, он, конечно, задерживается в большом количестве. Все, рука мерзнет. Такая легкая туманность, кажется, но это идет мелкий снег. Фонарей не видно, вот он, вот порыв ветра. Подожду, когда разъедутся машины, чтобы не пойти по пешеходной дорожке прямо. Зеленый сигнал светофора. Люди переходят проезжую часть. Реально я вижу фонари, они яркие, а камера передает как просто 2 точки. О, здесь очень сильный ветер и прямо в лицо. Без ветра вообще гулять приятно. Я смотрел прогноз. Написано, что -6, а по ощущениям как -16. То есть ветер прибавляет 10 градусов. Это, конечно, много. На крыше дома железо свисает. Очень опасно. Гремит. Несколько порывов ветра и может сорвать сверху. Тут вообще ураганище. Даже мимо магазина. Подсветка прям позволяет разглядеть. Ой, я стою, но у меня нет ветра. А там вообще все сдувает.
чуть-чуть дальше. Вид на бульвар Баландина. Со стороны Тухватына. Был дом. 57. Автобусы двигаются по маршруту. Ну, ветер стихает, вообще приятно. Даже тепло и руки не мерзнут. Скоро будет новый киоск. Прям свежий баннер появился. С киоском сквер на Баландина. Я его называю сквер Птица. В центре сквера она присутствует. Вот видите, в этой стороне уже не такие яркие фонари подсветки дороги. И сразу картинка сильно изменилась. Стало прям как-то так темно, но романтизм не пропал. Бульвар Баландина поворачивает и уходит туда далеко в снежную бурю. Всем спасибо за просмотр, кто смотрел это видео и гулял вместе со мной в снежный вечер в Уфе, в метель. Все, до новых встреч. Пока-пока.